Всем большой привет, я рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я хочу с вами поделиться рецептом песочных печенье, песочных, миндальных, можно даже сказать, которые легки в приготовлении, и этими печеньями можно даже украсить, например, в преддверии Нового года можно украсить даже елочки. И как это все делать, потом покажу. А для начала, какие нам нужны ингредиенты? Это мука, яйца, яйцо, точнее, комнатной температуры, сливочное масло, тоже прям комнатной температуры, это останется заранее, и не менее 82%. Сахарная пудра, миндальная мука и ваниль или ванильный сахар. Первым делом размешаем сахарную пудру Прям парит на сахарная пудра, поэтому такое идет. И ванильный сахар. И прям хорошо хорошо растираем. Растерли печь слегка. Сболтаем яйцо и будем ну, в 2-3 этапа по чуть-чуть добавлять и хорошо размешивать все друзья яйцо ввели. Теперь самое последнее будем просеивать муку. Тут у меня уже и миндальная мука. Все, просеяли, теперь размешиваем. Ну, по возможности, сколько можно лопаткой, дальше потом посмотрим. Все, друзья, тесто, видите, лопатки не прилипает со стенок тоже легко отстает все на этом замешали теперь берем на том что мы будем раскатывать я это буду делать на теплоне можете брать пергамент. Будем между двумя листами силикона, пергамент, он не силикон, только не силикон. Теплон, пергамент, что у вас есть. Я выкладываю все тесто. она даже к рукам не прилипает то количество муки которое есть того достаточно так. просто чуть-чуть муки чтобы не прилипла к другому листу и было Проще потом отдел отделять еще немножко. И накрываю вторым листом. у меня есть вот такие планочки. Это, знаете, шпажки, которые идут деревянные, длинные. Я их просто скотчем примотал, чтобы они широкие были. И тут у меня идет 5 мм. Вот такой вот, можно даже сказать, лайфхак. Чтобы даже когда пряники делать, чтобы одинаковая была толщина. И все, и могу будет упираться за Толки И вот будет везде одинаковая толщина. Теперь раскатываем. Все, друзья, тесто раскатал. Теперь вот таким вот образом между вот этими как раз двумя листами тесто я убираю на 30 минут в морозилку. Все, теперь убираем на 30 минут морозилку и, ну и... Тесто. Ах, ты его. мы тесто остыло. Уже прям... Приб... Сейчас Первого. И пока оно охлажденное, буду вырезать формы. и сразу я перекладываю и выпекать я буду на вот таком вот как сказать армированном силиконовом листе видите с сеточкой для, они очень прекрасны для пряников и смотрите я здесь подготовил это насадка для крема, но для макарон. И смотреть для того, чтобы сделать как игрушку на елочку или просто завязать бантик. по ручки я вырезаю вот дырочку. И все. Эти остатки. Снова собираем также шар, снова ну, раскатываем, а пока наши вот эти уже заготовки, которые готовы, опять отправляем в морозилку перед выпеканием, снова на 30 минут, чтобы они прям замерзшие, потом только отправляем в духовку. Сейчас снова ставлю в, духов в морозилку на 30 минут. Здесь процедура повторяется. Также отправляю в мороз. Все, друзья, полчаса прошли. У меня такие уже опять замерзли. Теперь я переношу на противень. Все и отправляю уже в разогретую духовку на 170 градусов минут на 13-12-13. Ну, максимум 14, не больше, чтобы они просто так подзолотились, не сильно коптились. Все, отправляю духовку, потом покажу, что получится. Все, друзья. Течение моего готово сейчас они пока горячие, еще хрупкие. Осторожно переложу на решетку и ставлю остыть. Как я и сказал, выпекалась она у меня, получается, 13 минут. Пока вот так это выглядит. Что некоторые чуть поджарятся, это у меня духовка в, головном, в одной стороне вот так немножко жарит больше. Так, в целом, так это выглядит. Сейчас, если... донышко. А, сфокусирует, нет, видите. Ничего не подгорело. Все ровно. Все краешки. Вот, теперь оставлю остыть и покажу, как я на разломе. Ну что, друзья, пряники мои, О, пряники, он же привык пряник. Печенье мои готовы. Я тут пару штук оформил, ну, как можно задекорировать, ну, например, так вот, ленточку завязали и подарок также ленточку завязали и вот вам на елку повешали тоже украшение еще вариантом пакетики пакетик положили пряничек завязали ленточкой и тоже такой знаете типа как презентик можно подарить то есть вариантов сколько хотите также можно не такие оставлять а разукрасить можете шоколадом можете сеточкой можете айсингом то есть тут уже как у вас фантазии я лишь хотел вам показать рецепт такого печенья видели как мало ингредиентов, как оно все быстро готовится, время только что, всего лишь то, что нужно будет, чтобы оно в холодильнике, в морозильке отстоялось, а на самом замес теста видели там максимум минут пять, даже меньше. И сейчас одну покажу, ну, да, пусть это какую вот еще раз покажу, Какой он получается ровный. Благодаря тому, что он в морозилке стоял, то есть он не, не расплывается. Не... И... Видите, такое. На разломе. М -м -м. Запах, знаете, такой сливочный. Идет то, что масло. Если хотите, можете добавить чуть-чуть корицы или имбия, и будет вам точно, знаете, как рождественские печенья. А так на сегодня у меня все. Чтобы не пропустить новое видео, жмите на колокольчик, подписывайтесь на канал, если не подписаны еще. А я желаю всем Хорошего дня и до новых встреч. Всем пока.